أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हम इस बात पर यकीन और ईमान रखते हैं Мы веруем и убеждены, если в этом мире и являлся на свет совершенный человек, то это Хазрат Мухаммад, избранник, мир ему и благословение Аллаха. Ни до него не рождались столь совершенной личности, ни после его ухода подобный человек появиться не может. Высочайшие стандарты соблюдения прав Всевышнего Аллаха и прав людей, а также все благородные нравственные качества и человеческие добродетели в их абсолютном проявлении сосредоточены в личности посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Какое бы качество вы ни взяли, его жизнь является собой его высочайший образец, то, чего не было, нет и не будет ни в одном другом человеке. Одним из таких качеств выступает смирение и кротость, непревзойденный пример которых мы находим в нем. Своим последователям он всегда наказывал, что верующий должен непрестанно стремиться сделать смирение неотъемлемой частью своей жизни. Всевышний Аллах повелел ему объявить об этом благородном нраве в Священном Коране словами: «Воистину, я всего лишь человек, подобный вам». Несмотря на то, что Всевышний Аллах даровал ему статус пророка, принесшего заключительный и совершенный шариат, он все равно повелел ему объявить: «Скажи, что я человек, и я смиренный раб Божий». В связи с этим сегодня я приведу некоторые хадисы и выдержки из изречений Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в которых в полной мере и в самых разных обстоятельствах раскрывается это благородное качество. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорит: «В мире нет и вплоть до судного дня не может быть примера совершенного человека, превосходящего нашего святого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посмотрите, даже обладая явными величественными чудесами, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, неизменно пребывал в состоянии искреннего рабства перед Творцом. Он оставался кротким человеком и смиренным рабом, постоянно повторяя: «Я всего лишь человек». Более того, в самом свидетельстве единобожия признание своего рабства перед Всевышним Аллахом сделано неотъемлемым условием, без которого человек не может стать мусульманином. Задумайтесь над этим глубоко.
Если жизненный путь совершеннейшего наставника преподносит нам этот великий урок, что даже на высочайшей ступени близости к Богу нельзя оставлять признание своего рабства перед Ним, то для любого другого человека даже малейшие мысли о собственном величии пусты, тщетны и пагубны. Затем он, мир ему, говорит: следует избегать пустого бахвальства, неуместного высокомерия и гордыни, а надлежит придерживаться смирения и кротости. Посмотрите, пример смирения и кротости посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, который был поистине самым великим и достойным величия, содержится в священном Коране. Написано, что один слепец приходил к посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и читал ему священный Коран. Однажды у посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, собрались знатные и влиятельные люди Мекки, и он был занят беседой с ними. Из-за того, что он был поглощен разговором, прошло некоторое время, и слепец, поднявшись, ушел. Это была незначительная деталь, но Всевышний Аллах не спаслал по этому поводу целую суру. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам отправился в его дом, привел его с собой и усадил, постелив свою благословенную накидку. Суть в том, что те, в чьих сердцах пребывает величие Бога, непременно должны стать прахом и смиренными, потому что они всегда находятся в страхе и трепете перед божественной самодостаточностью. Так что это не просто случай, о котором рассказано в Священном Коране, или который упомянул Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Это урок, данный нам. Поистине, в посланнике Аллаха для вас прекрасный пример. Старайтесь же и вы достичь высоких стандартов смирения и кротости, если вы заявляете о любви к Нему. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обращая внимание верующего на суть смирения и необходимость следовать ему, сказал однажды, как передается от Хазрата Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, с каждым человеком связаны две цепи. Одна цепь тянется к небу, другая к земле. Когда раб склоняется в смирении, Всевышний Аллах возвышает его, а когда он проявляет высокомерие и надменность, земная цепь тянет его вниз. У высокомерного человека затем ни одно дело не принимается, и в глазах Всевышнего Аллаха он падший, поверженный на землю. Также от Хазрата Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, передается, что когда раб проявляет смирение, Всевышний Аллах возносит его до 7-го неба. А одним словом, если мы желаем обрести близость к Всевышнему Аллаху, смирение для этого очень важная вещь. От Хазрата Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, передается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Милостыня нисколько не уменьшает имущество, и Аллах не дарует человеку прощения, не увеличивая его в чести. И никто не проявляет кротость ради Всевышнего Аллаха, кроме как Аллах дарует ему возвышение». Одним словом, эти принципиальные положения были разъяснены для верующего. Милостыня и материальное жертвоприношение не уменьшают имущество, а увеличивают его. Поэтому выкиньте из сердца иллюзию, что материальное жертвоприношение уменьшит ваше состояние. Прощение и снисходительность не уменьшает честь, а увеличивает ее. Если бы люди осознали эту истину, то многие проблемы разрешились бы, в том числе и общественные распри в мире. Затем он, мир ему, сказал: «Проявление смирения дарует человеку возвышение от Всевышнего Аллаха. Чем более смиренным вы будете, тем более высокое положение даст вам Всевышний Аллах». Каковы же были стандарты смирения самого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха? Передается от Хазрата Анаса ибн Малика, да будет доволен им Аллах, что однажды один человек, обращаясь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал:
«О Мухаммад, о наш господин, о сын нашего господина». На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О люди, будьте богобоязненны, не дайте сатане обмануть вас. Я, Мухаммад ибн Абдуллах, раб Всевышнего Аллаха и его посланник. Клянусь Аллахом, я не желаю, чтобы вы превозносили меня выше того положения, которое даровал мне Всевышний Аллах». Одним словом, то, что Всевышний Аллах повелел ему объявить, он подтвердил и своим практическим примером. Еще один пример крайней степени смирения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мы находим в хадисе. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я слышал, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил: никого не введут в рай его собственные дела». Сподвижники спросили: «И вас тоже, о посланник Аллаха?» Он ответил: «И меня тоже, если только Всевышний Аллах не покроет меня своей милостью и благодатью. Поэтому совершайте дела с величайшим тщанием и искренностью ради приближения к Аллаху». «И пусть никто из вас не желает смерти, ибо если он праведен, то, возможно, он еще приумножит добро, а если грешен, то, возможно, он покается и отвратит гнев Всевышнего Аллаха». Затем в одном повествовании от Абу Саида Худри говорится: «Любите бедных, ибо я слышал, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в своей мольбе говорил: „О Аллах, даруй мне жизнь, как бедняку, умертви меня, как бедняка, и воскреси меня в сонме бедняков». Хазрат Абдуллах ибн Ауфа, да будет доволен им Аллах, рассказывал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, непрестанно поминал Аллаха и никогда не занимался бесполезными делами, то есть совершал много зикра. Он совершал долгие молитвы и произносил короткие проповеди. И он не считал для себя зазорным пойти вместе с вдовой или бедняком, чтобы помочь им в их нужде. Помимо высочайших стандартов поклонения, ему было присуще и такое глубокое смирение. Он с величайшим терпением и снисходительностью уделял время любой вдове или бедняку, которые обращались к нему. Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, рассказывал: даже какая-нибудь служанка из числа жителей Медины могла взять посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, за руку и увести его туда, куда ей было нужно по своим делам. Передается от Хазрата Анаса, да будет доволен им Аллах, что одна женщина, у которой был небольшой изъян в разуме, сказала: «О посланник Аллаха, у меня к вам дело». Он ответил: «О мать такого-то, смотри, в какой бы переулок ты ни пожелала, веди меня туда, и я буду оставаться с тобой, пока не решу твою проблему». Затем он отправился с ней по дороге и выслушивал ее, пока она полностью не изложила свою нужду, и ее дело не исполнилось. В передаче также упоминается, что эту женщину звали Зафар, она была служанкой Хазрат Хадиджи, да будет доволен ею Аллах. У нее был небольшой недостаток. Порой встречаются такие люди, которые не могут полностью уяснить суть вещей или имеют особенности восприятия. Не то чтобы, упаси Аллах, она была совсем безумной, но тем не менее она была малосообразительной. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявил чуткость и уважение даже к ее чувствам. В одном повествовании Ади ибн Хатим, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Я держал путь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пока не добрался до Медины. Войдя в мечеть, я пристал перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и поприветствовал его. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: „Кто ты?“ Я ответил: „Я Ади ибн Хатим“. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднялся и повел меня к себе домой. По дороге нам встретилась одна пожилая женщина, которая долго излагала ему свою нужду. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, все это время стоял и терпеливо слушал ее. Тогда я сказал себе: этот человек не может быть земным царем. Цари никогда не станут стоять так ради бедняков. У правителей не бывает подобных нравов. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, привел меня в свой дом, взял мягкую подушку и предложил ее мне, сказав: „Садись на нее“. Я ответил: „Вы сами садитесь на нее“, но он настоял: „Нет, садись ты“. В конце концов я сел на подушку, а он сел прямо на землю. И я вновь подумал про себя: это совершенно не похоже на царей.
Это черты истинно смиренного человека. Он, мир ему и благословение Аллаха, также проявлял глубокую любовь и смирение по отношению к детям, всегда первым приветствуя их. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приходил к ансарам, он приветствовал их детей, ласково гладил их по головам и молился за них. Хазрат Ибн Масуд, да будет доволен им Аллах, рассказывал, что однажды один человек предстал перед пророком, мир ему и благословение Аллаха. Когда тот заговорил с ним, от благоговейного страха у собеседника задрожали плечи. Тогда пророк сказал ему: «Успокойся, я не царь. Я всего лишь сын женщины из племени Курайш, которая ела вяленое мясо». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Посмотрите, хотя успехи нашего святого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были таковы, что нет им подобных среди всех прежних пророков, однако, чем большие успехи даровал ему Всевышний Аллах, тем большее смирение он проявлял». Рассказывает, что однажды к нему привели человека, и пророк увидел, что тот сильно дрожал от страха. Когда этот человек приблизился, пророк, мир ему и благословение Аллаха, с величайшей мягкостью и лаской обратился к нему: «Почему ты так боишься? Ведь я такой же человек, как и ты, и я сын пожилой женщины». Он был также абсолютно далек от показной пышности и церемонии. Это ярко проявляется в событии, связанном с его переселением хиджрой в Медину, о котором мы слышали уже много раз. В повествовании говорится, что когда во время переселения посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, мусульмане, услышав об этом, поспешили вооружиться и встретили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на окраине, в местности Харра. Взяв их с собой, он повернул направо и остановился в квартале Бану Амар ибн Ауф. Это было в понедельник месяца Рабиуль-Авваль. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, встал, чтобы поприветствовать приходящих людей, а посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остался сидеть молча. Те из ансаров, которые раньше никогда не видели посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подходили и по ошибке приветствовали Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Так продолжалось до тех пор, пока солнце не стало палить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Тогда Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, пошел и заслонил его от зноя своей накидкой. И лишь в этот момент люди наконец узнали посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, передает, что он слышал, как Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, стоя на минбаре, говорил: «Я слышал, как пророк, мир ему и благословение Аллаха, говорил: не превозносите меня чрезмерно, как христиане превознесли сына Марии. Воистину, я лишь раб Всевышнего Аллаха, говорите же о мне, его раб и его посланник». Также Али ибн Хусейн передает со своего отца: «Любите нас, семью пророка, ради ислама, ибо посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал мне: не возвеличивайте мое положение выше того, какое оно есть на самом деле, потому что Всевышний Аллах сделал меня своим рабом прежде, чем сделал своим посланником». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Любите нас ради ислама». Мутариф передает, что его отец рассказывал: «Я отправился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в составе делегации племени Бану Амир. Мы сказали ему: „Ты наш господин“. Он ответил: „Истинный господин, Всевышний Аллах, благословенный и Всевышний“. Тогда мы сказали: „Ты самый превосходный среди нас и величайший в своих благодеяниях“. Он же сказал: „Говорите то, что вам нужно“, или сказал: „Произносите свои речи, но пусть сатана не искушает вас“. Такова была степень его смирения. Он сразу же прервал их, сказав: «Оставьте эти речи, подобные восхваления могут увлечь вас позже. Не произносите их. Расскажите то, ради чего вы пришли, и не говорите обо мне таких слов». И это при том, что слова похвалы, которые они произнесли в его адрес, были абсолютно справедливые. Хазрат Рабия бинт Муавис ибн Афра, да будет доволен ею Аллах, рассказывала:
Когда я покидала дом после замужества, пророк, мир ему и благословение Аллаха, вошел ко мне и сел на мою постель так же близко, как сейчас сидишь ты передо мной, обращаясь к рассказчику. Тогда несколько девушек стали играть на бубнах и восхвалять моих предков, павших в битве при Бадре. И посреди этих стихов одна девушка произнесла: «Среди нас есть пророк, который знает, что будет завтра». Он тут же прервал ее: «Оставь это и пой то, что пела прежде». Эти слова были ошибочны, ведь знание о сокровенном принадлежит исключительно сущности Всевышнего Аллаха. Хазрат Абдуллах, да будет доволен им Аллах, передает от пророка, мир ему и благословение Аллаха, что он сказал: «Никому не следует говорить: я превосходнее Юнуса ибн Матты». Несмотря на то, что сам он действительно превосходил его, он запретил подобное сравнение, проявив тем самым крайнее смирение. Также Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что один человек предстал пред посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и воскликнул: «О лучший из творений!» На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Таковым является Ибрагим, мир ему». Несомненно, сам он был и остается лучшим из творений, самым превосходным из посланников, но с величайшим смирением он отнес эту похвалу к Хазрату Ибрагиму, мир ему. Пример его глубокого смирения передается также от Хазрата Умара ибн Аль-Хаттаба, да будет доволен им Аллах, который рассказывал: «Однажды один человек трижды позвал пророка, мир ему и благословение Аллаха, и каждый раз он отвечал ему: «Лабейк, лабейк, вот я перед тобой». Даже когда была одержана победа над всей Аравией, этот великий победитель Аравии совершал хадж в сопровождении более чем 100 тысяч сподвижников, и тогда его смирение было таково, как описывает Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, совершал хадж на самом обычном верблюжьем седле и в простой накидке, которая стоила от силы 4 дирхема, а то и меньше. И он взывал: «О Аллах, сделай этот хадж таким, в котором нет места показухи и погони за славой». Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Имя пророка, мир ему и благословение Аллаха, Ахмад, это проявление красоты, а имя Мухаммад – проявление величия». У пророка, мир ему и благословение Аллаха, 2 имени. Причина в том, что в имени Мухаммад сокрыта тайна возлюбленности. То есть он возлюбленный Всевышнего Аллаха, поскольку он сосредоточие всех похвальных качеств. Совершенная красота и полнота всех похвальных качеств требует величия и всевластия. Он средоточие всякой похвалы, а полнота похвалы возможна лишь тогда, когда на человеке проявляется величие Всевышнего Аллаха, и сам он являет его. И то высокое положение, которое даровал ему Всевышний Аллах, также раскрывается в нем. Но в имени Ахмад сокрыта тайна влюбленности. Этот оттенок влюбленности сокрыт, ибо качество восхваления требует кротости, а истинная любовь требует самоуничижения и покорности. Это и есть состояние красоты. Имя Ахмад отражает состояние красоты, потому что в нем заключена любовь, а это состояние требует покорности и смирения. Он, мир ему, говорит: «У нашего пророка, мир ему и благословение Аллаха, была и степень возлюбленности, которой требовало имя Мухаммад. Имя Мухаммад требовало того, чтобы он был возлюбленным Всевышнего Аллаха, ибо Мухаммад означает собрание всех похвальных качеств, что и порождает степень возлюбленности. Но у пророка, мир ему и благословение Аллаха, была также и степень любви, которой требовало имя Ахмад. Имя Ахмад требовало, чтобы в нем пребывала способность любить, ибо для восхваляющего необходимо быть любящим. Каждый человек искренне и совершенно восхваляет другого лишь тогда, когда он искренне его любит и, более того, влюблен в него. А для того, чтобы быть влюбленным и любящим, необходимо проявлять смирение. Чтобы быть чьим-то влюбленным, необходимо проявлять смирение. Истинная любовь никогда не проявляется через устрашение. И это состояние красоты, которое выступает неотъемлемой частью реальности Ахмадият. Возлюбленность, сокрытая в имени Мухаммад, во всей полноте проявлялась через его сподвижников, а величие того, что он возлюбленный Всевышнего Аллаха, сокрушило тех, кто поносил его и пребывал в мятеже.
Он был возлюбленным Всевышнего Аллаха, и тогда Всевышний Аллах явил свое величие, проявив его в том числе через подвижников, и уничтожил врагов. Затем, разъясняя это далее, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, говорит в одном месте: «Среди благословенных имен пророка, мир ему и благословение Аллаха, есть тайна. Два имени, Мухаммад и Ахмад, заключают в себе два разных совершенства. Имя Мухаммад требует величия и всевластия, ибо он тот, кого в высшей степени восхваляют, и в этом есть оттенок возлюбленного, потому что возлюбленного восхваляют. Поэтому в нем с необходимостью должен присутствовать оттенок величия. А имя Ахмад несет в себе оттенок влюбленного, ибо восхваление – дело влюбленного. Он постоянно восхваляет своего возлюбленного и любимого. Поэтому, подобно тому, как Мухаммад в аспекте возлюбленности требует величия и всевластия, так и Ахмад, будучи в аспекте влюбленности, требует бедности и смирения. Качество смирения и кротости проявляется через это второе имя – Ахмад. В этом была тайна того, что жизнь пророка, мир ему и благословение Аллаха, была разделена на две части. Две части его жизни. Одна мекканская жизнь, которая длилась 13 лет, а вторая мединская жизнь, продолжавшаяся 10 лет. В мекканской жизни присутствовало проявление имени Ахмад. В то время его дни и ночи приходили в плаче и рыдании, в поисках помощи и в мольбах перед Всевышним Аллахом. Он пребывал в крайней степени смирения и кротости, хотя и позже он оставался таким же, но в тот период проявлялось преимущественно это качество. Если бы кто-то во всей полноте знал о том, как он проводил время в этот период, то ему стало бы известно, что такого самоуничижения и искренней мольбы, какие он проявлял в мекканской жизни, никогда не являл и не может явить ни один влюбленный в поисках своего возлюбленного. Он приводит пример того, как происходило это проявление, когда он растворялся, фанна, в любви к Всевышнему Аллаху. Хотя вся его жизнь наполнена этим, особенно ярко это выражено в данный период. И это самоуничижение его было не ради себя самого, а из-за глубокого сострадания к состоянию мира. Поскольку само имя и след истинного богопочитания почти исчезли, в его душе и естестве зародилось глубокое блаженство и восторг от веры во Всевышнего Аллаха, и по своей природе он желал наполнить весь мир этой радостью и любовью. С другой стороны, видя упадок человечества, он понимал, что духовные способности и нравы людей находятся в плачевном состоянии и что их ждут большие трудности и страдания. Словом, из-за этого состояния мира он плакал и рыдал до такой степени, что его благословенная душа была близка к тому, чтобы покинуть тело. Именно на это указывает Всевышний Аллах, говоря: «Быть может, ты убьешь себя от скорби, что они не становятся верующими». Такова была его жизнь, полное самоуничижение, и это являлось подлинным проявлением имени Ахмад. В то время он пребывал в состоянии величайшего духовного сосредоточения. Проявление этого сосредоточения произошло во время мединской жизни и раскрытия имени Мухаммад, как и следует из этого аята. Первый период был жизнью Ахмада, теперь же он переселился в Медину и явилось проявление имени Мухаммад. Как упоминалось ранее, через подвижников он сокрушил врагов. Здесь он говорит, что наступило время этого проявления согласно аяту. Они молили о победе, и каждый упрямый тиран, противник истины, оказался в убытке. Когда в Медине враги стали проявлять жестокость, тогда воссияло величие имени Мухаммад, и всякий враг был уничтожен и повержен. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, говорит в другом месте: «Состояние пророка, мир ему и благословение Аллаха, которое в определенных ситуациях является собой абсолютное совершенство в кротости и смирении, также свидетельствует о том, что в равной степени он был поддержан и озарен помощью и светом Святого Духа». Это наш святой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, доказал своим практическим и деятельным состоянием, причем масштаб его света и благословений настолько грандиозен, что его образец и духовная тень пребудут вечно. Этот великий образ будет виден всегда. Таким образом, и в нынешнюю эпоху
Все, что не спосылается по милости и благословению Всевышнего Аллаха, обретается исключительно через повиновение Ему и следование Ему. Я говорю истинную правду и утверждаю на основе собственного опыта, никто не может стать творящим подлинное добро, обрести довольство Всевышнего Аллаха и удостоиться тех даров, благословений, духовных знаний, истин и откровений, которые даруются на высшей ступени очищения души, пока он полностью не растворится в следовании посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И доказательство этому заключено в слове самого Всевышнего Аллаха. «Скажи, если вы любите Аллаха, то следуйте за мной, и тогда Аллах возлюбит вас». И живым, практическим подтверждением этого обетования Всевышнего Аллаха являюсь я сам. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Я тому практическое доказательство. Я искренне люблю пророка, мир ему и благословение Аллаха, и потому на меня нисходит великая благодать Всевышнего Аллаха. По тем знамениям, которые установлены в Священном Коране для возлюбленных рабов Всевышнего Аллаха и Его святых, узнайте меня». Одним словом, совершенство нрава посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было таково, что если даже какая-нибудь пожилая женщина брала его за руку, он шел с ней и с величайшим вниманием выслушивал ее, не оставляя до тех пор, пока она сама его не отпускала. В одном повествовании его смирение и простота описываются так. Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, рассказывал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, навещал больных, присутствовал на похоронах, ездил верхом на осле, даже на обычном вьючном животном, и принимал приглашения рабов. В день битвы с Бану Курайза он ехал на осле, поводья которого были сделаны из пальмового волокна, а седло из коры финиковой пальмы. То есть это было очень простое снаряжение. В одном из повествований Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах, в своей проповеди сказал: «Клянусь Аллахом, мы постоянно пребывали в обществе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в путешествиях, и на родине. Он навещал наших больных, участвовал в наших похоронах, и во всех делах, везде и всюду он был вместе с нами». Подобно этому Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передает, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если бы меня пригласили на трапезу, где подают баранью ножку или ребрышко, я бы непременно принял это приглашение. И если бы мне подарили баранью ножку или ребрышко, я бы непременно принял этот дар». То есть даже если это самое простое угощение или скромный подарок, он с радостью принимал их. Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что однажды пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пригласили на трапезу, состоявшую из ячменного хлеба и перетопленного масла, и он с радостью принял это приглашение. В другом повествовании о его простой пище Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, рассказывал, что однажды один портной пригласил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на приготовленный им обед. Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, продолжал: «Я тоже отправился на это угощение вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Портной подал ему хлеб и похлебку с кусочками тыквы и вяленым мясом. И я видел, как пророк, мир ему и благословение Аллаха, выбирал кусочки тыквы по краям миски. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: «С того дня я тоже стал любить тыкву и охотно есть ее». Здесь я хочу обратиться к нашим гостям, ведь это также важный урок для них. Во время джальсы, особенно в дни, когда еда раздается в лангар-хане, общей столовой, люди порой возмущаются: «Почему вы кладете так много картофеля в блюдо с мясом? Дайте нам только мясо». Всегда держите этот прекрасный пример посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, перед собой. Еда в общине готовится с расчетом на огромное количество людей, поэтому надлежит с благодарностью и любовью принимать все, что дают, будь то овощи или мясо. Далее пример глубокого смирения и уважения к чувствам других приводится в следующем повествовании.
Хазрат Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах, передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял за руку одного человека, бедняка или ребенка, и разделил с ним трапезу из одной миски, сказав: «Ешьте с именем Аллаха, бисмиллях, уповая на Него и полностью на Него полагаясь». Также Хазрат Усаба ибн Зейд, да будет доволен им Аллах, рассказывал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ехал на осле, покрытом простой попоной из фадака, и посадил позади себя Усаму ибн Зейда. Ему никогда не было присуще высокомерие, из-за которого он стал бы выбирать, кого сажать рядом с собой, а кого нет. Хазрат Абдуллах ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, рассказывал, что в день праздника жертвоприношения посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посадил Аль-Фадля ибн Аббаса позади себя на свою верблюдицу. Подобно этому, Хазрат Аннас, да будет доволен им Аллах, передает, что когда пророк, мир ему и благословение Аллаха, победоносно входил в Мекку, люди отовсюду спешили его увидеть. Однако из глубочайшего смирения его голова склонялась до самого верблюжьего седла. Находясь посреди ликующего народа, видя великую победу и бесчисленное множество мусульман, он столь искренне сокрушался перед Всевышним Аллахом, что его благословенная борода касалась седла. В тот миг он взывал: «О Аллах, воистину подлинная жизнь – это жизнь будущая». Одним из ярких проявлений справедливости, смирения и кротости было и то, что он посадил позади себя сына своего вольноотпущенника, Хазрата Усаму ибн Зейда, несмотря на присутствие знатных вождей курайшитов и сыновей благородного рода Бану Хашим. Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит: «Это величие, которое даруется избранным рабам Всевышнего Аллаха, сокрыто в самом смирении. Возвышение же сатаны, напротив, сопряжено с высокомерием и преисполнено гордыней. Взгляните, когда наш святой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, победоносно вошел в Мекку, он смиренно склонил голову и совершил земной поклон точно так же, как склонял ее, и падал низ в прежние дни гонений и великих трудностей, когда в этой самой Мекке ему всячески противостояли и причиняли жестокую боль. Когда он воочию увидел, в каком беззащитном состоянии ему пришлось некогда покинуть этот город и в каком величии он вернулся сюда теперь, его сердце до краев наполнилось трепетной благодарностью перед Богом, и он склонился в глубоком земном поклоне. В одном повествовании от Хазрата Абдуллаха ибн Масуда, да будет доволен им Аллах, передается, что в день битвы при Бадре на каждых 3 человек приходился один лишь верблюд. Хазрат Абу Лубаба и Хазрат Али, да будет доволен ими Аллах, были спутниками посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда наступил черед пророка, мир ему и благословение Аллаха, идти пешком, поскольку животных использовали строго по очереди, эти 2 сподвижников обратились к нему: «Мы пройдем пешком вместо вас, а вы оставайтесь верхом». Однако пророк, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Вы оба ничуть не сильнее меня в ходьбе, однако и я нуждаюсь в награде от Всевышнего Аллаха ничуть не меньше вашего». В одном повествовании говорится, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в пути со своими сподвижниками. Он велел приготовить для трапезы овцу. Один человек вызвался: «О посланник Аллаха, заколоть ее – моя забота». Другой добавил: «О посланник Аллаха, снять с нее шкуру – моя забота». Еще один сказал: «О посланник Аллаха, сварить ее – моя забота». На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «А собрать дрова – моя забота». Сподвижники воскликнули: «О посланник Аллаха, мы сами все сделаем за вас». Он же ответил: «Я знаю, что вы справитесь, но я не желаю выделяться среди вас, ибо Всевышний Аллах не любит своего раба, который превозносится над своими товарищами». После этого пророк, мир ему и благословение Аллаха, поднялся и сам стал собирать дрова. Не было ни единого случая в его жизни, когда бы он не явил свое величайшее смирение. В одном повествовании Асват рассказывает: «Я спросил Хазрат Айшу, да будет доволен ею Аллах, что делал пророк, мир ему и благословение Аллаха, у себя дома?» Она ответила: «Он помогал членам своей семьи в домашних делах, а когда наступало время молитвы, он отправлялся в мечеть».
Это служит важным уроком для тех мужчин, которые полностью устраняются от ведения домашнего хозяйства, из-за чего у жен появляется повод для жалоб. Подобно этому, Хишам ибн Урва передает от своего отца, что один человек спросил Хазрат Айшу, да будет доволен ею Аллах, делал ли посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что-нибудь у себя дома? Она ответила «да». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам чинил свою обувь, зашивал свою одежду и занимался домашними делами точно так же, как любой из вас занимается делами в своем доме. Из этого очевидно, что сподвижники, видя такой пример пророка, тоже помогали своим женам по хозяйству. Однако должно быть ясно и то, что основная ответственность за домашний очаг лежит на женах, и, услышав эти слова, они не должны думать, будто полностью освобождаются от своих обязанностей. Но долг мужчин — оказывать им всестороннюю помощь. В другом повествовании, которое передается от Касима, спросили Хазрат Айшу, да будет доволен ею Аллах, что делал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, у себя дома? Она ответила, он был обычным человеком среди людей, сам вытряхивал свою одежду, сам доил свою козу и сам обслуживал себя. В одном повествовании от Хазрата Абу Дарды, да будет доволен им Аллах, и Абу Бурды, да будет доволен им Аллах, которое созвучно с предыдущими, также упоминается, что он носил одежду из простой шерсти, сам загонял скот и лично заботился о гостях. Он сам проявлял гостеприимство и носил любую одежду, даже из грубой и толстой ткани. У него не было пристрастия к изысканным вещам, его одежда всегда оставалась простой. Хасан ибн Халид и Сава ибн Халид, да будет доволен ими Аллах, передают, что они оба пришли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда тот собственноручно ремонтировал стену своего дома. Также в Сахих аль-Бухари подробно описывается строительство мечети пророка Масджид ан-Набави. Когда его верблюдица остановилась на участке, принадлежавшем двум сиротам, он сказал: «Это место подходит для нас». Затем он выплатил этим мальчикам полную стоимость их земли, несмотря на то, что они отказывались от платы. Когда же началось возведение мечети, он присоединился к сподвижникам и стал вместе со всеми переносить кирпичи, принимая самое активное участие в строительных работах. Также Хазрат Бара ибн Азиб, да будет доволен им Аллах, передает: «Я видел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в день битвы Урва, Хандак. Он сам переносил землю, и пыль от нее покрывала его грудь и волосы». Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Однажды утром я принес к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, новорожденного Абдуллаха ибн Аби Тальху, чтобы он совершил над ним тахник, разжевал финик и положил ему в рот. Я застал пророка за тем, что в его руке был инструмент для клеймения. Он как раз клеймил жертвенных верблюдов и прямо во время этой тяжелой работы совершил для младенца тахник». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорил: «Всякий раз, когда представлялась возможность выполнить какую-либо работу, он делал ее сам, вместо того, чтобы звать помощников». В одном повествовании Хазрат Абу Умама, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел к нам, опираясь на свой посох. Когда мы увидели его, то сразу же встали. Тогда он сказал: не поступайте так, как поступают персы, вставая перед своими вельможами. Мы попросили: о посланник Аллаха, помолись за нас Всевышнему Аллаху, и он вознес мольбу. О Аллах, прости нас, помилуй нас, будь доволен нами, прими наши деяния, введи нас в рай, спаси от огня ада и исправь для нас все наши дела». Повествующий вспоминал: мы желали, чтобы он прочитал для нас еще больше молитв. Тогда пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Разве я не объединил для вас все благо?» То есть это была исключительно всеобъемлющая молитва. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: состояние смирения пророка, мир ему и благословение Аллаха, было таково, что он запрещал людям вставать при его появлении, говоря: «Это обычай персов, я не царь, меня Всевышний Аллах сделал пророком». Итак, те стандарты смирения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, аналогов которым нет в мире, это и есть тот прекрасный образец, следовать которому мы должны неустанно стремиться, чтобы удостоиться близости к Всевышнему Аллаху.
Хазрат обетованный Мессия мир ему, наставляя нас в свете этого образца, говорит: по моему мнению, это превосходный способ очищения, и невозможно найти пути лучше этого, чтобы человек не проявлял никакого высокомерия и гордости ни из-за знаний, ни из-за своего происхождения, ни из-за богатства. Когда Всевышний Аллах дарует человеку духовное зрение, он начинает видеть, что любой свет, способный спасти от этого мрака, исходит исключительно с небес. И человек непрестанно нуждается в этом небесном свете. Точно так же, как физический глаз не может видеть, пока не появится солнечный свет, нисходящий с небес, так и духовный свет, который рассеивает любой вид тьмы и зажигает взамен свет богобоязненности и чистоты, исходит только с небес. Я искренне говорю, что богобоязненность человека, его вера, поклонение и чистота – все это не спосылается свыше, и все это зависит от милости Всевышнего Аллаха. Если Он пожелает, то укрепит человека в этом, а если пожелает, то лишит его этого. Итак, истинное познание заключается в том, чтобы человек считал свою душу полностью уничтоженной и ничтожной, и, падая низ перед престолом божественности, в глубоком смирении и кротости вызывал к милости Всевышнего Аллаха. Пусть он молит о том свете познания, которое сжигает плотские страсти и зажигает внутри свет, духовную силу и пыл для совершения добрых дел. Затем, если по милости человеку выпадает эта благодатная доля, и он в какое-то время обретет духовное расширение и раскрытие сердца, то пусть он ни в коем случае не гордится этим и не кичится. Напротив, пусть в нем еще больше возрастет кротость и смирение. Ибо чем больше он будет считать себя абсолютным ничем, тем больше высоких состояний света снизойдет к нему от Всевышнего Аллаха, принося ему подлинный свет и силу. Если человек утвердится в таком убеждении, то, надеюсь, по милости Всевышнего Аллаха, его нравственное состояние полностью улучшится. Считать себя в этом мире чем-то значимым – это тоже высокомерие. И такое состояние неизбежно приводит к тому, что человек начинает презирать других и считать их ничтожными. Затем он, мир ему, говорит: человек, будучи лишь слабым творением, начинает считать себя великим, несмотря на всю порочность своих деяний. В нем зарождается гордыня и надменность. Пока человек не сочтет себя самым малым и ничтожным на пути Всевышнего Аллаха, он не сможет спастись. Кабир Бхат, суфийский поэт из Индии, сказал истинную правду: «Хвала Всевышнему Аллаху, что мы родились в простой, незнатной семье, ведь если бы мы родились в знатном роду, то из-за гордыни никогда не обрели бы Бога». В то время как другие кичились своим высоким происхождением, Кабир, взирая на собственный скромный род, он происходил из рода ткачей, искренне благодарил Всевышнего Аллаха. Одним словом, человеку следует непрестанно всматриваться в себя и размышлять: «Сколь я ничтожен, какова моя истинная сущность?» Каждый человек, каким бы благородным ни было его происхождение, если он честно взглянет на себя, конечно, при условии, что у него открыты духовные очи, обязательно и непременно осознает, что он совершенно незначителен и ничтожен в масштабах всей Вселенной. Пока человек не начнет относиться к любой бедной и беспомощной пожилой женщине с тем же благородством нрава, с каким он относился к человеку высокого происхождения и высокого положения, и пока он полностью не убережет себя от всякого рода гордыни, надменности и высокомерия, он никогда не сможет войти в Царство Всевышнего Аллаха. Если ты искренне хочешь обрести Всевышнего Аллаха, то глубокое смирение – это обязательное условие. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность глубоко понять суть смирения и всегда держать перед собой великий пример посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Аминь. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالمعروف
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر